Крися, привет. Крися, расскажи. Нет, мы сейчас пришли на рынок по поплавочку. У меня крестится. Дяденька только что неправильно понял Кристину. Мне по барабану. Поплавочки нам нужны, лёсочка. Ну нам надо... Какая у тебя удочка? У тебя же спиннинг. Такой сам. Смотрите, какие жуки. И в подарок кто-нибудь. Фу, я такое не буду надевать, ужас какой. Еще раз повтори. Сегодня погода. Покажи, что мы купили. О. Мы идем по рынку. Так, Криша, расскажи, что мы купили. Червяк, поплавки, 2 и какая-то херня. Кукурузные палочки. Нам сказали, что на них тоже ловятся. Но, судя по тому, что мы в прошлый раз купили, у нас ничего не поймалось даже. Она все протухла, да? Она вся протухла, и ничего мы не поймали. Но, надеюсь, в этот раз нас... Не, ну мы сегодня идем на хорошую речку. Криша, нам же надо еще взять с тобой этот... ну, кого? Кого? Ну, если рыба поймается. Еще что-то, не? Ну что, все, пошли? Мы это не берем, да? А нам это немного будет. Зацените Кришину толстовку. Только вот этот леопардовый этот, конечно, не очень сильно. Это соки. Когда воду одну вылазим. Ну, однозначно мы вылажем. Это давай маленькие возьмем. Нет, они хорошие, большие. Люди, смотрите, это речка, а это мои ноги после того, как я сюда дошла. Криши, как тебе вообще сия ситуация? Криши молчит. А я скажу, что дороги у нас не очень хорошие, но речка хорошая. Только мокро. Сейчас. Мы нашли пристанище. Криши хочет пойти разведать, как там дела. У меня грязные ноги, я хочу их как-то помыть, потому что они в грязи полностью вообще. Аня же додумалась сидеть босоножки. Но я же не думала, что это будет так ужасно вообще. Но здесь прикольно. Красиво, да? Ладно, снимем чуть позже. И что, полетело? О, мы уже, короче, присели. Вот мои ноги, они чуть-чуть отмылись. Вещаю вам. Короче, надо грузик поменьше взять. Грузик? Ага. Значит, перекидываем. Мы запилили кукурузную палочку. Где кукурузные палочки наши? Вот это, кстати, наше тут чуть-чуть лежбище. Вон дядя сидит. Вот, как у нас тут красиво. Кричи, тебе красиво? Нельзя таки казать. Ой, класс. Может, что-то поймаем. Мы, кстати, не взяли для этого. Сейчас надо перекинуть, я не могу так, потому что... А мы не взяли пакет. Пакет. Чтоб рыбу ложить, если поймается. А, ну да, вот, кстати, пакет, там еда, все, ну да ладно. Мы его съемо в сокрище, как ты думаешь? О, смотрите, это снастя рыбака, Класс. У Крищи набор целый есть для рыбалки. Правда, поплавка не было, потому что мы с прошлого раза его, короче, выкинули. Ну, как выкинули? Ты чье их снесло? Вот. Там уточки. Смотрите, вам видно уточек? Не знаю, видно вам или нет, но я их снимала. Дождь. Но мы едим. Вот батон, вот еда. Крища хочет показать вам мастер-класс. Давай. Дивіться, яке небо. Просто посмотрите. Ну, в общем. Я закидываю. Давай, я плохо? Ну, давай. Вон удочка. Давай. У-у-у! А вон где-то там. Я передаю вам привет с речки. Вот. Видите, какие у нас тут деревья. Зачем, говорит Крища, я вам передаю привет? Действительно, зачем? Оцените мою новую футболку. Крища, как тебе моя новая футболка? Вот, Крища снимаю. Я тебя посмотри. Тебя видно там? О, видно твой зад! О, тебя тоже, да, чтобы видно было. Скажи что-нибудь людям. Здорово. Здорово. А мы... Я ударилась ногой. Может, что-то обловим? Может, что-то вловим. У нас надежды нет, потому что идет дождь, но все-таки у нас есть еда, и нам хорошо. У меня тоже есть. Хорошо. О, Это хорошо, если хорошо. замечательно. Главное, чтобы телефон не упал в воду. И удочка, чтоб не утонула. Пойдешь за ней, ты, я тебе сказала. Не, я не буду идти за удочкой. Я уже в прошлом году за мячом плавала. И мама мне не разрешила плавать, потому что я сказала, что я заболею. А Крища все равно, Крища поплыла, да, Крища? Смотри, как круто, смотри, ты и вот такое вот небо серое.
Это я и цвет моей жизни. Серая полоса. Серая полоса, не черная, не белая. О, кстати, хороший ракурс, надо сфоткаться. Кристаллик, вот он. Ну ладно, мы вам хотим рассказать, что мы будем есть. Мама мне дала чебуреков. Это батон. Мы купили вот такие вот пластмассовые, хотел сказать пластиковые, стаканчики. Вот, Криша сейчас будет наливать на бухлишко. Если бы, да. Шучу, я не пью. Вот, это у нас бон-боссон вишня. Вот. Но на вид как винцо. Может, это винцо? Никто ж не знает. За вас, товарищи. Кстати, давай так сфоткаем, красиво будет. Мне очень интересный день. Сегодня у нас Ивана Купала, да, Крища? Ага. Поздравь людей с Ивана Купала. С праздником вас, люди. Праздником вам щастя, здоров'я, це саме лучше. Щоб гроші були. Тебя на причуханке. У меня все хорошо. О, щось висить. Ти. Ось на челке, дурочка. У меня что-то есть на челке? Да, о, все упало. То був персик. Я тільки що виконала персик у кусти. В общем, Все, иди купайся. ты что, я злякалася? Мне... Ладно, там я, но телефон. Телефон жалко. Вот эта женщина. Да, меня не видно. О, здрасте. Здрасте, люди, всем привет. Що вам сказати хорошого? У Ничего. нас нічого не ловиться. Ми прийшли, Кріші Почему он подала. клюет, шо? Нічого там не клює, Кріші, то твоя ілюзія. Иллюзия обмана. Крища подала хорошую идею, чтобы мы сегодня на Ивана Купала попрыгали через костер. Знаю. Ну смотри, видно? Видно, вон она зеленая сидит. Крища сейчас будет трогать жабку. Ой, все, ушла. А там у нас Вот еще она. одна. А, вон, где? Всё. Все, нема. А там еще одна. Есть. Вон она. Я. Вон она. Видно вам жабу? Покажи. Не знаю. Ага. Давай ее оглушим. Зачем? Вон она, видите, жаба? Господи, какая она здоровенная. Вот она. Ой, вон она, вон она, вон Подожди, она. стой. Видите, это все, это жаба. Переместились, сейчас мы распалили костер. Вот он горит. Я нашла палочки, на которых мы будем что-то жарить. А Крища сейчас упорывается с вот таким вот огромным бревном. Да, Крища? Как тебе живется с таким огромным бревном? Фу, воняет. Тут тоже прикольно. Крища упала. Крища, держи палку, допомог. Ой. Видите, какой у нас классный костер. Нам нужны сухие палки. Если у вас сухие палки, пишите в комментариях. Нам они понадобятся. Крища, смотри, какая ты красивая. Видишь, это мы делаем костер. У-у-у. Товарищи, за Ивана Купала! Я? Да, я уже начинала снимать. Супер! Как вам наш кастрик? Кастрик? Да. Отлично. Вот. Кто его сделал? Мы идем жарить зефирки. Идем? Мы не идем. А, нам можно просто только руку протянуть, да? Не, ну ты... Вот так. Уточки. Мы купаемся. С уточкой. С уточками. Я первая, конечно, купался. Крища трошки упала, но кто-то меня не умеет держать. Здесь главный экспонат. Посмотри, это как я уточки. ударилась. Крища ударилась. Крища, как тебе вода? Подожди. Не надо, только не мочишь. Ну, Кадр с уточками? Я их не вижу. Вон. А вон они, Вон вон они. они. Крища, иди ты тоже стань с уточками. Поснимаемся. Скажи что-нибудь. Мы в Ты воде. сволочь. Мы в воде. Видите? Вода. Мама, тобі нельзя дивитися це відео. У нас полевая кухня продолжается. Теперь мы пожарили хлеб и колбаску. Вот. У нас вот такие вот Прям соки текут. горячие бутерброды у нас получились. Крища пекла язык, а мне вот такой вот бутерброд. Дай бутылку. Крища продырявила там дырку в бутылке. Покажи. Она продырявила, чтобы вот так вот пить. Это, кстати, фокус. Крища, не открывая бутылки, пьет. Крища, давай теперь ты пьешь, не открывая бутылки. Все, мастер. Круто? Вот. Такая вкусно. Колбаска очень даже. Очень даже С запахом кастрика.
Крещи, как тебя? Ну, я еще колбаску себе не жарила. Пожарь себе колбаску. Сейчас беру. Ну вот, Это таким последнее. получился наш влог. А у меня 4 штучки. А, мене було багато. У тебя было 5. Ну да. Раз, два, три, 4 и 5. Я съела. Вообще-то я 2 съела. А, ну 6, ну ладно. Вот. Надеюсь, вам понравился наш влог. Ставьте палец вверх. Крещи, ставь палец вверх. Подписывайся на мой канал, пиши комментарий. И готовьте сосиски. И готовьте колбаски на кастрике. И подписывайтесь на инстаграм Крищи. Всё, Там, она купала вам. там она постит разные фоточки Где? Крищи в инстаграме. И в Фейсбуке тоже. И в Фейсбуке, да, подписывайтесь на нее в Фейсбуке. Добавляйте в друзья, она вылаживает классные фотки. Классный фон. Со смыслом, да. Фу! Так что мы вас очень сильно любим. Целуем и всем.